Гутенабен, добрый вечер, дорогие друзья. Рад приветствовать вас на нашем новостном канале Форштек Теслихт. 26 сентября 2025 года. Наш канал работает для вас. Поддерживайте нас. Сердечко, подписка, лайк. У кого есть финансовая возможность, поддержите. Тоже все реквизиты находятся под видео. Что там произошло в Обвальдене? Есть там люди с Обвальдена, смотрят нас? Потому что криминальная новость, что в Обвальдене, возле центра приема беженцев на остановке произошла массовая драка. Просто у меня там тоже знакомый был в Обвальдене, так он говорил, ну такой тишейший, тишайший городок, говорит Сережа, скукота такая. Вот с чем развлекаюсь, что катаюсь на велосипеде. Он мне показывал свой велосипед, тоже там через видеосвязь рассказывал приключения, как он несколько раз пробовал на этом велосипеде проехать на общественном транспорте с зайцем, но получал штрафы. Вывод сделал, надо с собой возить 理解。<laughs> а у швайц и покупать обязательно билеты, Зайцем не проканывает ну, очень редко проканывает и дальше такую историю он рассказал как он на велосипеде ехал и выехал где-то на трассу, и не просто там на трассу а на встречную полосу я, говорит, выезжаю туда все автомобили едут, сигналят, останавливаются у вас там все нормально, может быть вы заболели, сразу полиция где-то нарисовалась, в общем забрали его, и они уже его не первый раз, и штрафы Ему выписывали и забирали. Но говорят, что вот хорошо, что вы приехали, потому что говорит, а то скучно так без вас было. Он нормально разговаривает по-английски. В общем, находил он с ними контакт. А сейчас он бросил, в общем, весь этот центр. Он сам какой-то военный бывший и забрался, уехал туда обратно, на войну, дорогие друзья. Но те же люди, которые, как говорят, уже были на войне определенный длительный такой период времени, они не могут уже без войны. Ну, как бы, я сделаю такой вывод, да, по этому человеку. Хорошо, если есть там люди с Обвальдена, Маякити, что у вас там была за массовая драка возле центра приемов беженцев на остановке. Будет очень интересно. По основных новостях, которые происходят на данный момент, это то выступление, которое было в ООН Бенемина Натаньяху. Ну и что Бенемин Натаньяху сказал в этом в своем выступлении? Что они идут до конца, что они уничтожат всех своих врагов. Он там показал конкретный план, как все вот это вот осуществляется, сколько они врагов уничтожили, сколько их там осталось. Осталось их там совсем немного по его словам. И в общем они добьются целостного своего плана, что полностью освободят народ Ирана от такого тяжелейшего гнета, который сейчас лежит на вот этих прекрасных людях. Но перед этим выступлением там большинство, либо же огромнейшая часть людей с этого зала, заседания ушли под аплодисменты других людей, которые тоже им хлопали, чтобы они поскорее там уходили. Ну, я так понимаю, всю вот эту ситуацию. В общем, выступление Бениамина Натаньяху прошло именно в таких вот традициях. Дальше. Очень серьезная ситуация, которая все-таки складывается на севере. И хотя по основных новостях нет, но в целом информация, если мы будем выбирать по крупинках и так складывать одну объективную такую картинку, потому что вчера была информация о том, что американцы разворачивают свой флот. Там есть эсминцы, там и самолеты, ну, огромнейшее какое-то количество, может быть, даже и подводные лодки, которые несут ядерное оружие. Ну, в общем, какая-то там такая громада начинает Начинает собираться. Перед этим. Полетели туда русские самолеты, русские бомбардировщики в числе двух штук, плюс еще сопроводительные уничтожительные вот эти сушки, выныщивачи, как у нас там говорят. Их полетели искать, в свою очередь, американские истребители F-16, плюс еще заправщики и самолеты для поисков других самолетов. Чем все это закончилось? Никто ничего не говорит. Тишина. В то же самое время, а русские разворачивают подводные какие-то свои лодки, начинают там тренировки в японских островов или самой Японии и начинает угрожать ядерной дубиной как бы вот эти вот все игры устраивать Швеция в Швеции именно сегодня тоже было экстренное заседание министров МВД внутренняя разведка полицейские и начинают что-то тоже решать за закрытыми дверями что Дания в Дании тоже такая же самая ситуация. К Дании приплыл русский разведывательный десант на штурмовой какой-то корабль. И начинает разведку. Ну, все тоже за ним там наблюдают, и он за всема наблюдает. И как бы, знаете, тишина такая полнейшая. Ну, в свою очередь, вот что интересно, заявление было Зеленского, что как бы Зеленский договорился, что Дональд Трамп ему даст там ракеты, там И он при помощи вот этих вот ракет будет уже бить Москву. И по этому поводу есть интереснейшее заявление Лукашенко. Предлагаю вам послушать к вашему вниманию рассуждает о возможных ударах по Кремлю. Он вообще понимает, с чем он играет, на ваш взгляд? Я вам скажу опять, это, это из этой оперы. Говорить, заявлять можно, все. А если Кремль ударит по Банковой, что там останется? Поэтому Владимиру Александровичу надо успокоиться. Есть на столе хорошее предложение. Вот мы с президентом Путином обсуждали, я не стану о них говорить, это президент сам скажет, хорошее предложение. Предложение по Украине, которое на Аляске в том числе были услышаны Дональдом Трампом, увезены в Вашингтон для того, чтобы подумать и обсудить. Очень хорошее предложение. Дальше он там рассказывает о успехах русской армии, что на самом деле творится на фронтах, что все ему известно. То для него было бы лучшим вариантом просто-напросто договориться, потому что иначе вы потеряете всю Украину, по его словам, вашему вниманию. Если украинцы не пойдут на эти предложения, это будет то, что было в начале СВО. Это будет э, еще хуже. Они потеряют Украину. Тогда надо было остановиться. Слушайте, весь Восток был бы украинский. Кроме Крыма. Нет, не остановились, потеряли Восток. Сейчас не остановится. С моей точки зрения, человека, глубоко погруженный в эту ситуацию, они потеряют всю Украину. Вот э, Владимир Владимирович ничего не скрывает от меня, мой селектор мы долго сидели, мы заслушали с ним э, по селекторной связи доклад генерального штаба, слушайте, на всех фронтах и особенно на некоторых участках, ну я лично наблюдаю за этими участками, россияне практически захватили крупные населенные пункты. Я вот так смотрю географически, а что дальше? А дальше уже российскую армию трудно будет остановить. Поэтому чтобы не потерять всю Украину, Владимир Александрович должен не просто разговаривать, а согласиться на выгодные для него условия. Выгодные для него условия. Которые, в общем-то, одобрены были американцами. Они взяли паузу, чтобы подумать. Ну, россияне согласились. Сообщает The Washington Post, Россия помогает подготовить десант Китаю. И этот десант предназначается, возможно, для вторжения на Тайвань. И что примерная сумма для подготовления данного десанта составляет 580 миллионов долларов на снаряжение и возможные операции, какие там необходимо будет провести. В общем, и обучение. Снаряжение и обучение. А Россия участвует в подготовке десанта Китая для нападения на Тайвань. Возможного нападения на Тайвань. К вашему вниманию. В свою очередь помогает Китай России для создания беспилотников в самой России. И указывается именно, что китайские специалисты на заводе Купол помогли разработать беспилотник Гарпия-3. Ну и конечно же в режим блокады. Санкции против самой России. Они всячески помогают России всеми недостающими, комплектующими. Ну и я так понимаю, что и техническим персоналом тоже обеспечают к вашему вниманию. Также Генеральный Штаб Украины подтверждает, что украинские войска нанесли удар именно беспилотные дроны на... Авпинский нефтеперерабатывающий завод, который находится в Краснодаре. Есть пожар, есть разрушение, но какие сейчас втраты там понесли и убытки, еще на данный момент нет такой информации, выясняется. И уже началась стрельба. Южная Корея открыла предупредительный огонь по севернокорейскому торговому судну, нарушившему морскую границу НХАП. Данные за 26 сентября 2025 года. Что же касательно аэропортов, которые реально, дорогие друзья, в очень многих городах, странах Европы перестают работать, то данных очень много. Конечно же, там и в Англии не все так просто. Но официально выносится самая основная проблема, потому что приехали беженцы, начали есть зима же шьет, качек и гусей вылавливать, которые там плавают в водоемах и парках. Ну и всячески, знаете, там обращают в социальных сетях, как бы на вот эту вот проблему. А то, что там вот эти беспилотники и корабли там подплывают в эти все территориальные зоны и в дружественные государства, то как бы на это все не обращают внимания. Но мы, конечно же, обращаем. Интересное было заявление Стармера в Англии, что не будет возможности в Англии Работа тем людям, которые не будут иметь электронного цифрового удостоверения. И таким образом, по его словам, как бы те даже беженцы, которые приедут, они не будут зарегистрированы, они не будут иметь права работать, и они не будут иметь права получать наличные деньги. Но походу уже, дорогие друзья, наличный расчет он будет выходить с обихода, будет уже полностью безналичным. И таким образом они финансово будут их там выдавливать, как я понимаю. Но хотя я думаю, что это очень такой интереснейший момент, при котором откроется другая финансовая возможность подзаработать молодым крепким, здоровым парням, которые тоже будут нуждаться в еде и во всем остальном. Ну вот, например, как в России. Да. Почему там нет проблем с рекрутингом на данный момент? Потому что голодранцы, которые за вот эти вот 100 тысяч, 200 тысяч, такие деньги, которые они там никогда не видели, они готовы там идти убивать и, знаете, и прикрываться какими-то там большими идеями, огромнейшим патриотизмом. Но за всем этим стоит просто-напросто банальнейшие голод и нищета. Вот и все, что происходит. Вашему вниманию. Такие были новости на 26 сентября 2025 года. Дорогие друзья, граждане с Украины, из тех людей, кто едет, знаете, что на данный момент пока еще Европа, а также Швейцария принимают людей с Украины. Не затягивайте. Ситуация накаляется все больше и больше. Вы видите, что происходит на самом деле. Даже та ситуация, что происходит в самой Украине, это и вот эти вот, да, там множество людей, которые жалуются на за то, что их заставляют становиться на колени. Но это, дорогие друзья, нету такого в украинской культуре, ни в какой даже другой религии которая есть на территории украины чтобы становиться на колени перед умершими такого не было никогда и вот эти вот все приемы которые используются люди правильно говорят что это как бы как методы определенного порабощения и подчинения и если ты вот начинать будешь сейчас подчиняться в дальнейшем будут расширяться такие полномочия эти возможности и это как бы массово психологически давить на человеческую люди уже боятся что-то о чем-то говорить и те люди например которые говорят что зачем вы останавливаете автомобильные движения зачем вы заставляете людей в метро там вставать, склонять у головы вот эти вот все там оккультные церемонии какие-то проводить над людьми ужаснейшая обстановка просто ужаснейшая незаконно заставляют людей унижают людей сознательно потому что ну нет такого в нас в украинской культуре чтобы становиться на колени и регулярно вот эти вот там поклоны в девять Часов, потому что кто-то там решил, что надо вставать и всем там становиться. Иначе, если нет, то мы там придем с этой передовой, и вам там я не знаю, что там сделают. Но на самом деле это угрожают те люди, которые никогда не были на тех передовых, и они не будут на тех передовых. И а все это делается только с той целью порабощения, уничижения, психологической и реально затравки от этого местного населения, унижения местного населения. И я сегодня даже смотрел, полностью согласен с этим Тарасом юристом, которые об этом говорить. Я согласен с этими блогерами, которые об этом выступают. Но самое главное, вы посмотрите, вот тоже простые люди, что-то там высказались в эфире и все, там началось, уже приехала СБУ. Вы что, что вы творите? Это просто введение людей в какой-то реально тоталитарный режим. Вот и все. Оккультными определенными методами. Это уже не свобода слова, это не демократия, это уже непонятно что. Это реально придуманный какой-то оккультный механизм, который предназначен на то, чтобы унижать, порабощать, и сковывать волю людей. Ну, потому что сегодня тебя заставляют в одно и то же время вставать, склонять голову, просить прощения, становиться на колени. Непонятно за что. За что вы должны становиться на колени перед этими людьми, которые даже и умерли. Понимаете? Это что, боги в нас, в культуре надо преклонять свои колени только пред Богом. Вот и все, больше ни перед кем. Зачем вы унижаете людей? Это издевательство и унижение. Это не демократия. Украина вообще ушла, дорогие друзья, в тоталитаризм страшнейший. Оккультная сектантская технология. Вот что можно сказать по этому поводу. Так что для тех людей, которые едут, едут в Европу, знаете что на данный момент, дорогие друзья, есть еще у вас такая возможность. Едьте, Европа принимает людей. Ну и, конечно же, Швейцария тоже принимает людей. В Швейцарии, куда вы едете, ссылочки находятся под видео. Есть там сноска на Шонбюль. GPS данные, кликаете, разворачивается карта, мапа. Ну и, конечно же. Наш Facebook, Facebook и вся информационная лента, которая идет непосредственно с бунде, с рата, для вас мы это все переводим, чтобы вы имели четкое представление, что происходит в Швейцарии. Ну и не затягивайте, дорогие друзья, потому что все постановления о закрытии границы лежат в Европарламенте, проголосуют и все, границы не будет. И тем более смотрите внимательно, какая обстановка в целом идет да, вокруг самой Европы. Европа будет закрываться, дорогие друзья чтобы вы понимали так что ситуация есть такая поддерживайте наш канал сердечко подписка лайк в кого есть финансовая возможность тоже поддержите реквизиты под видео берегите себя дорогие друзья всем салют и до свидания пока!